Знаю ли я ответ? Я очень долго думала, знаю ли я его, и поняла, что я, как минимум, хочу его узнать. И первое стихотворение как раз об этом. Господи. Господи. Что с ним? Вот так вот, сломала. Я сломала. Я извиняюсь, я ничего не делала. Сейчас поможет. Он, конечно, все сделает. Все хорошо. Дубль два. Господи, Господи, дай мне правды всей, что так долго скрывал и прятал. Солнце в чарующих черных пятнах, горькую соль. Голос мой тих и отравлен ложью, яд до скелета проник под кожу. Дай же мне сил его уничтожить, выжив самой. Те, кто солгал, да пребудут слепы, пусть их молитвы развеет ветер. Пусть ни одна из дорог на свете не доведет их до добра или до победы. Болью на боль отвечает небо, истину прячет земные недра. Схватишь — убьет. Господи, Господи, сохрани же, спрячь за страницами мудрых книжек, пусть их слова мою душу выжгут в пепел и прах. Пусть будет правда острее стали, пусть ничего во мне не оставит, вытравит сердце любовь и память, веру и страх. Господи, будь со мной только честен, каждым открытием, словом, жестом, чтобы твой свет был и впрямь божествен, чтобы на взрыв. Не утаи от меня ни грамма самой свирепой, жестокой правды. Знай, как бы ни было больно падать, все отболит. Спасибо. Следующее стихотворение тоже про поиск, но скорее интуитивный. Я достаю из кармана лес, тесно ему внутри. Лезу под кожу, но там бессмысленный ток крови. Море под сердцем бурлит, вброд не переплыть век. Лампа стоит на столе, под ней копошится свет. Солнце за пазухой и луна, как помирить их? Скоро на город падет весна, сочная, словно стих. Скоро в садах зацветет страсть, похоть зовет грунт. Звезды с карниза хотят упасть, им умирать тут. Мне уходить за зимой вслед, падать в чужие сны. Кровью с утра кровит рассвет, горный хребет спины. Вытри ее и лети, путь млечный, седла верхом. Завтра запустят весну ртуть в мой непрогретый дом. Время настанет, минута, час, новый виток, глава. Море под сердцем затопит нас ливнем по головам. Если темен твой дом, если воздух свиреп и сыр, выходи на свободу. Из будки горланят псы, предрекая тебе апокалипсис, боль, войну. Полюби же их всех, как любила себя одну. Обжигай себе горло каждым сухим глотком, размышляй лишь о сущем, некогда о былом. Отрекись от себя хотя бы на краткий миг, и за эту секунду сердцем узрей весь мир. И тогда ты взлетишь над проспектами и людьми и откроешь такое, чего не узнать из книг, потому что ты камешек, брошенный по воде, мотылек, что парит в ослепительной темноте. Ты считаешь, земля без тебя остановит ход, и живешь в этом крошечном теле, который год, но осыплешься прахом, как только придет пора. Так умри же сейчас, чтобы больше не умирать. Посмотри, столько лиц вокруг, и они слепы, потому что не могут коснуться чужой судьбы. Только мир несказанно шире тебя одной. Разлюби же себя во имя себя самой. Спасибо.